Море кует маяком, разбивая рваный металл опрокинутых волн. Редкие слезы с луны вытирая, кружится туч беспокойный подол. Тень кораблей, разметав по проливу, пляшет лезгинку расхлёстанный дождь. Скалы смеются, щекочут игриво, по океану проносится дрожь. Под парусами сегодня не вечер, пусть горизонт подождет до весны. Печка поет, а бокал греет встреча. Кошка-колдунья мурлыкает сны. Хрямзик. 1 февраля 2025 года.